Вона володарка унікального голосу. Виросла в Криму, де навчилася імітувати звуки природи, плавати і пірнати. У 2013-му вона представляла Україну на конкурсі Євробачення у мальме з піснею гравіті і посіла третє місце. Відтоді європейці називають Злату Огневиш українським метеликом. Нещодавно співашка записала нову україномовну пісню Моя мелодія, а ще презентувала в інтернеті етнічний музичний проект, присвячений українським колисковим. Про це і поговоримо з нею у зірковій студії сніданку. Злата Огневич, во гостях снеданку знов. Доброго утра тебе, дорогая Доброго наша. Доброе утро, доброе утро, страна. Ой, боже мой, мы тебя год, кажется, не видели. За это время мы понимаем, считаем, что ты не выпускала синглов. И тут такая песня, «Моя мелодия» называется. Спасибо Украинский. большое. Да, за это время у меня было очень много плодотворной работы и гастроли в Европе, в Украине и участие в детском Евровидении в качестве ведущей. Именно в этом конкурсе я была также и гостью, исполняла новую песню Magic Story это очень необычный новый музыкальный материал от меня. И сейчас появилась песня Моя мелодия. Эта песня для того, чтобы поддержать в этот столь сложный момент всех нас, украинцев, подарить частичку добра, души, света, но это еще не все. Так. Буквально недавно стартовал караоке-конкурс, в котором может принять участие любой желающий. Этот караоке-конкурс продлится в течение месяца. Вы заходите ко мне на Facebook или на страничку ВКонтакте, смотрите всю информацию, скачиваете минусовку и записываете свой голос. И? и в конце месяца мы оглашаем троих победителей, вручаем им памятные подарки. Ты объявляла результаты голосования от Украины на Евровидении 2014. Mm -hmm. а как можешь оценить? Чита э, он, все-таки для меня это он. Он спел потрясающе, очень проникновенно, драматично, профессионально. Это на себя обращает внимание. И я ничего не могу сказать против этой победы. А вообще можешь вспомнить вот эти Ощущения вот самого первого выступления на первом твоем конкурсе. На самом первом конкурсе это было в Крыму. Мы приехали вместе с мамой, как обычно. Она меня заставила. Это еще был такой период, когда меня просто брала за шкирку, как щеночка, и говорила: мы должны надо. ехать, ты должна быть сильной, ты должна воспитывать характер. Может, не надо? Вот Ощущения были, я безумно волновалась, я боялась забыть текст. Потом я научилась с этим более-менее так. Справляться. успешно. В апреле абсолютно недавно ты выложил в интернет довольно интересный проект, который посвящен украинским колыбелям. Когда ты о нем нам рассказывала, вот сейчас скажи, какова судьба этого проекта и как ты собирала вообще материал? Как-то тяжело было, сложно и Интересно. Да, это очень интересно. Каждая колыбельная, практически каждая. Сейчас скажу почему. Практически каждая колыбельная, она полностью аутентична. То есть мы не меняли ни мелодию, ни текст. Вот я заспевала бабуся Дуся, сторочки в том назад. Так я и спела. Некоторые из этих кол колыбельных я сочинила сама, мелодию и текст, но необычность их состоит в музыкальном оформлении. Конечно же, кроме колыбельных, я наслушалась много и колядок, и высильных, и бредовых различных песен. И могу сказать, что наша украинская музыка, она настолько интересна, необычна, и даже можно очень... Почему удобно украинские песни поются в джазовой обработке? Потому что там множество отклонений, и это можно вкусно спеть самое сейчас мы смотрим запитание нашего спонсора торговельной марки Якуб Смарха. Злат, не можем тебя не спросить, поскольку э, эта тема до сих пор будоражит всех украинцев, поскольку то, что происходит, мы наблюдаем это каждый день, супереживаем нашим гражданам, особенно на Востоке. А ты человек из Крыма, <свят> и это особенно должно было, наверное, больно ударить по тебе. Для меня Крым остался там же, где он и был всегда. Море Черное оно не стало ничуть не хуже. Горы такие же красивые, люди такие же приветливые. Конечно, эта ситуация во многом, мне кажется, пропаганда накручивает и настраивает нас один против другого. И мне кажется, что здесь нужно думать сердцем своим, а не слушать, что кто-то написал, сказал, придумал. И мои родные они не чувствуют на себе никакого давления. У нас в судаке все очень мирно, очень мирно, хорошо, спокойно и мудро. Это, знаете, один большой двор, где все друг друга знают. Да, есть в левой части двора другие взгляды. Кто-то любит там розовый цвет, а в правой части двора любят красный цвет. Но они как-то вместе друг с другом уживаются. Но я считаю, и не время сейчас петь, веселиться. А. Это это неправильно по отношению к тем страданиям, к той ситуации, которая в нашей стране всему свое время. Естественно, сейчас нужно пережить этот момент. Сложно, непросто. Но как-то вот так Бог мне помогает, моя команда, судьба, что в этот сложный момент вроде бы тоже так вот все хорошо. Будем надеяться, что Бог тебя услышал, и будем радоваться любым твоим победам в спасибо дальнейшем. Спасибо большое. Ты этого достойна. Спасибо, Злата Огневич была в Снеданку за Дын Песудын. А вы запомнили, заходите, ищите материалы красивые, наслаждайтесь творчеством Златы. Думаю, вы не пожалеете в любом случае. Снеданок открываем.